знаете что, все-таки я не хочу вырезать. Сейчас сделаю простым способом, которым я вам говорил. Все-таки маленькую ямку для этого надо вырыть. Маленькую. Тут у меня тоже будет сок. Берем этот пластилин. Вот туда. Раз. И готово. Так вот. Теперь немного надо синего. Тут игрушки приравнять к соку. То получится, что сок выше, чем сам стакан. Но вот такой способ у меня не получился. Так вот. То есть получился, но не совсем. Ладно, уже будет пусть так. Но запомните, лучше делать длинным путем, зато качественным. А из этого же получится отличный чайник. Сейчас сделаем. Это залепляем. Как раз у меня и большой получился. Так вот. Чуть побольше еще раскатать. Так вот. Теперь делаем маленький носик. Для этого просто делаем маленькую такую лепешечку. Можно какого вы хотите цвета. И просто прилепляем ее.